Смотрел эту ж же... Янину Соколову, она там надета на рыло. Оказывается, есть видео отчеты о защите усиком диссертации. Ну, тема диссертации там, что воздух должен быть чистым, а не по синее. Это даже не плагиат, там называли плагиат, я считаю, это недостойно говорить, что это плагиат. Это вообще ни о чем. Ну, небо, оно практически всегда синее. И там, в общем, он читал по слогам, многие слова не мог выговорить, знаете, это какой-то «мама мыла раму». У меня вот это, когда маленькие дети были, я ему говорю, скажи «агу», он «агу», я «ой, молодец, Андрюша», там, или «Даниил», да. Потом «мама», «папа», Усик там какое-то слово, типа «индустриализация», Ээ... Ну, не мог выговорить раз в 20. С 27 раза выговорил. Вот это такая была защита диссертация. Там показали этого коня, который был куратором его диссертации. Он, в общем, самый главный в этой академии Харьковской по конвейеру вот этих тупых диссертаций. Вот у нас же был еще кандидат наук, <coughs> ныне покойный Илья Кива, да. Вот это Шиусика такая диссертация. Вообще, вот эти диссертации это тошно. Я считаю, что вот, знаете, как король футбола, Марадона, да, или Пеле, они просто короли футбола. У них нету регалий мастер спорта международного класса Аргентины, или заслуженный мастер спорта Аргентины, или заслуженный спортсмен Аргентины. Нет, он просто король футбола. Как и у Маска, нету никаких Э, регалий. У него нет. Он просто номер один, номер один человек в полете на Марс. Он вчера выложили видео с Марса. Ну, как вроде бы я вас вот вижу. Ну, как вроде бы к себя вижу, даже не так. А вот эти все, кто корочками обрастает это... <coughs> вот у меня папа любил корочки. Это обычное советское убожество, да, жлобство, жлобью. Вот очередным швоб... жлобом, тоже стал жлобом, Валерий Заужный, потом этот Илья Кива, Валерий Федорович Янукович, и очередной жоп это а, а Саша Усик. Если ты толком не умеешь читать этот текст, то ну, ну какой ты кандидат, чего? Ты как боксер состоялся, никто не спорит. Ну ты боксер, который бьешь по морде. А какой он же у него эта диссертация о педагогике? Какая педагогика, если он в последнем интервью на Славе Плюс рассказывает, что он своих детей шугает, сыновей? Они у него, ну, такие чуть подзашуганные. Я их пугаю ремьем уевитом. Да кандидат наук.